Вот мой первый стенд, собранный для Аркадия. В 2012 или 2013 ли году я его сделал. То есть вот сейчас только руки дошли все-таки сделать что-то основное. То есть в любом случае, если делается, тем более универсалка, если решили так заморочиться с этим, то, наверное, все-таки лучше поставить накаливание и будет все нормально. Особенно для электролюксов, я думаю, это будет критично. А так, в принципе, ничего сложного особо нету. Время, да, время много надо. А так нормально.